что вы, обдумав свое решение и приняли правильное решение. Это очень важно для того, чтобы не уничтожали мирных людей, мирных жителей и народ Украины. Ваше решение, оно очень правильное. Вы, наверное, слышали да, призывы Абдана Ахматовича в целом призывы, что сложили орудие бессмысленно. Вам воевать бессмысленно, вы уничтожаете свои города и так далее. Поэтому сегодня кого вы можете поддерживать? Вы же народу дали присягу, да, украинскому? Правильно? Правильно? А мы пришли сюда, проводя спецоперацию, не против украинского народа, а против Бандеры и против этих нацистов, и тех шайтанов, которые у нас в Чечне убивали также мирных людей. С 51 государства заслали к нам людей, обманули наши молодежи, как вас. И у нас две войны из-за них было. Но благодаря первому президенту Ахмад Хаджи и Владимиру Владимировичу Путину они нашли правильное решение, и мы уничтожили у себя такую же Бандеру в лице вагабитов. То есть у вас тоже происходит то же самое. За это все время унижая, оскорбляя украинский народ религиозный, православный, славянский, вас поссорив с Россией. К чему, бы, к чему бы пришел бы украинский народ? Да ни к чему хорошему. Они хотят вашему народу только унижение, оскорбление и подлость в лице Байдена, в лице Европы, НАТО. Вот посмотрите, вы же слышали, вы же видели, сколько они государств уничтожили, правильно? Начиная от Афганистана, Сирии, Ливии, Ирака. Сколько их? Очередная их задача это уничтожить украинский народ и поссорить вас с вашими же братьями, славянами, с россиянами, со всеми нами. Вы делали правильное решение. Поэтому к вам будут относиться с уважением как к пленным, которые приняли правильное решение сдались. Я уверен, что многие возовстали и в других местах примут такое же решение, потому что у них нет ни единого шанса остаться в живых. Потому что то, что они делали, как они издевались над своим же народом, это никто им не простит такого. В первую очередь, украинский народ их им это не простит. Этот народ ваш народ. И вы должны выбрать своего президента, сделать свой, свой выбор. Россия ничего не навязывает ни украинцам, ни украинскому народу. Единственное, чем мы не можем согласиться, во главе с президентом страны, с руководством и нашим лидером Андреаном Ахматовичем чтобы здесь распространялся бандеровщина, нацизм и вот эти вот чайтаны, ваххабиты, которые были у нас. Вы же видели по соцсетям, по всем этим, как они между собой общаются, как там Закаев, который сбежал, бросив своего тогдашнего, кавычка, президента Масадова, призывает договориться с Зеленским, чтобы они вместе здесь воевали. Мы их там уничтожили и здесь тоже уничтожаем. И после Украины дальше будем идти, где бы они ни были. Потому что под флагом ЛГБТ трансгендеров, религиозный, православный народ Украины никогда не смирится, как и народы всей России. Без разницы, какой-то веры и национальности, у всех у нас есть своя религия, свои семейные ценности, свои культуры, обычаи и традиции. Правильно? Согласны? Да. Молодцы. Будьте всегда со своим народом, соблюдайте свои, свою религию и культуру и обычаи своего народа и защищайте ее, а не бандеру и нациков. Их мы все равно уничтожим. Не будет на Украине. Вы во главе с Зеленским, этой сволочи. Всего вам самого хорошего. Вам, вашим близким, родным и всей Украине, чтобы поскорее это все закончилось. и вы вместе с россиянами также по братски жили, радовались. Всего самого наилучшего. Я вижу, здесь есть и девушка, да? Да. Yeah. Как вы, как у вас? Хорошо. Самочувствие нормально все? Да, хорошо. Всего самого наилучшего.